Я нахожусь в Роевом ручье. В этот солнечный, теплый денечек мы приехали сюда, чтобы встретить утро вместе с его обитателями. Даже успели застать, как кормят завтраком обезьян капуцинов. А сейчас пришли на пруд, и вместе с нами Олег Чепура, сотрудник нашего любимого Роевого ручья. Расскажите, пожалуйста, кто живет на этом пруду? Здравствуйте. На этом пруду у нас живут водоплавающие птицы, и те, которые зимуют, и те, которые постоянно прописаны в Роевом ручье. А сейчас уже весна, лед тает, мы многих птиц уже высадили, еще не всех. Скоро будем высаживать пеликанов, скоро будем высаживать цапель сюда на пруды. Пока у нас птицы, которые зимовали здесь, и плюс те, которые прилетели из города. Вы можете увидеть сереньких уточек, крякв, которые парочками гуляют, они образуют пары и прилетают сюда из города, с района Абаканской протоки, с Енисея. И здесь целый у нас такой птичий двор. У нас здесь есть серый гусь, гусь-гуменник, чайка чернозобая казарка. Ага, расскажите, пожалуйста, те оранжевые такие яркие, симпатичные птички, они так себя уверенно ведут, как будто бы они тут самые главные. Так и есть? Они тут самые главные, да, они гоняют всех птиц. Это огори, парочка огорей. И они тут верховодят. А расскажите, пожалуйста, может быть, вам известно, сейчас зима, птицы чувствуют себя комфортно и начинают образовывать пары, да, я знаю? Да. Например, лебеди выбирают одного спутника на всю жизнь. Это так романтично. А как вообще птицы подбирают себе, по каким критериям, вторую половинку? Многие птицы, моногамные животные, образуют пару один раз и на всю жизнь. Многие птицы полигамные, то есть образуют пары по имеющимся, самочки выбирают самого сильного, самого красивого самца, поэтому в природе у птиц, у самцов очень яркий окрас, очень яркое оперение. Чем ярче, крупнее самец, тем больше вероятность у него, что самочка обратит на него внимание. Но, допустим, сейчас ученые говорят, что, например, такие птицы, как лебедь, эта лебединая верность, это все неправда. Да вы что? И что лебеди, они не такие моногамные животные. В случае гибели самца самочка может образовать пару еще и с другим. Но пока самец жив, они, тем не менее, вместе. В природе так. Желаем всем птичкам на этом пруду и вообще в нашем городе и крае образовать крепкие пары, вывести здоровое потомство. Передаю слово студии.